Если вы когда-нибудь шептали молитву сквозь стиснутые зубы, если вы когда-нибудь ночью держались за грудь, задаваясь вопросом, утихнет ли когда-нибудь боль в вашем сердце, если вы когда-нибудь молились дрожащими руками, не зная, дойдут ли ваши слова до небес, тогда услышьте это ясно, потому что этот момент необычен. Это священно. Это сообщение не случайность. Это не просто очередное видео. Это не развлечение. Это божественное вмешательство, сверхъестественное назначение, вписанное в твою жизнь еще до того, как твоя мать узнала твое имя. Бог выбрал именно этот момент, чтобы достичь тебя не завтра, не на следующей неделе, прямо сейчас. И ты должен остаться до конца, потому что то, что ты собираешься получить, это не просто слово, это твое чудо. Вы стоите на краю чего-то вечного. Ровно в 10:10 вечера что-нибудь невидимый, но неудержимый войдет в твою жизнь. Не громко, не кричаще, но тихий, тайный и могущественный. Божественная сделка между небесами и вашим сердцем. Но это только для тех, кто остается до конца и принимает это с почтением. Это не для отвлеченных, не для случайных слушателей. Это святая земля, и Бог призывает и по имени. Есть некоторые чудеса, требующие присутствия. Не только физическое присутствие, но и духовная бдительность. Это один из них. Вот почему прямо сейчас в вашем духе дрожь. Это не беспокойство. Это звук вашей души, узнающий голос Бога. Возможно, вас бросили люди, вас не заметили мужчины, вас забыла семья, но Бог никогда не сводил с вас глаз. И это час, который Он приготовил, чтобы почтить вас. Он услышал каждый крик. Те, что ты шепчешь в подушку. Те, которые вы никогда не осмеливались произнести вслух. Такие отчаянные, что у тебя даже нет слов, только стоны из груди. Теперь вы находитесь в Доме Божьем. И вот небеса больше не молчат. Михаил, архангел войны и защиты, уже был послан перед чудом. Да, еще до того, как вы нажали кнопку воспроизведения, Бог отправил божественную стражу, чтобы защитить то, что грядет. Благословение было слишком святым, чтобы оставаться без охраны. Изобилие было слишком драгоценным, чтобы его оставлять открытым. У двери, которая открывается для вас, и есть враги, но у нее есть еще более могущественные враги, ангельское покрытие. И вот почему ты должен остаться. Потому что есть секрет, я открою только ближе к концу. Откровение, которое откроет то, чего вы ждали, то, о чем вы даже не знали, как просить Бога. Это не просто деньги, хотя богатство и приходит. Это не просто исцеление, хотя восстановление и приходит. Это выравнивание. Ваша душа возвращается к чистоте небесной благосклонности. И когда это произойдет, каждая дверь, которую запер враг, начнет распахнуться настежь. Но не пропустите это, не все услышат этот призыв, не все может. Вот почему Он нашел тебя. Потому что-то выбираются. Потому что-то отмечены. Потому что ваше имя находится в списке этого часа. Есть причина, по которой вы сейчас чувствуете озноб. Это не производство. Это не совпадение. Это подтверждение. Бог призывает вас к божественному выравниванию. И это видео – первый ключ. Оставаться. Ждать. Слушать. Потому что прежде, чем это закончится, то, что вы считали мертвым, воскреснет. Сегодня вечером вы узнаете правду. Бог никогда не покидал тебя. Это час, который Он приготовил, чтобы почтить тебя. Продолжайте смотреть.
То, что вы сейчас услышите, будет подтвердить все. Тебя испытали огнем, и никто этого не увидел. Ты улыбался людям, которые ни разу не спросили, как у тебя дела на самом деле. Ты появлялся, когда у тебя были все причины оставаться внизу. Ты отдавал, когда твои руки были пусты, и ты продолжал любить людей, у которых не было благодати остаться. Ты оставался верным, когда другие предали тебя. Ты оставался оптимистом, когда все вокруг кричало об отчаянии. И ты продолжал молиться в засушливые сезоны, бессонные ночи и мучительное молчание. Но сейчас небеса нарушают тишину. Бог говорит: «Я увидел, я услышал, я ответил». Но прежде чем чудо может коснуться земли, последний вопрос должен быть задан в зале суда небес: будете ли вы относиться к этому обещанию как к священному или проигнорируете его как нечто обыденное? Потому что именно здесь большинство людей упускают это. Они относятся к святому как к чему-то обыденному. Они спешат пройти мимо священного, потому что их умы слишком отвлечены, чтобы распознать божественный момент. И прямо сейчас этот момент в эту самую минуту исцвященный. Благословение уже движется. Новый швироключ, который открывает его освобождение. Не твоя сила, не твои планы, даже не твои знания. Только одно – ваше «да». Не «да» из уст твоих, а «да» из духа твоего. Сдача. Священное соглашение, которое гласит: «Господи, я верю Тебе». Даже если я еще не все понимаю, даже если я боюсь, я все равно говорю «да». И вот правда, которую мало кто вам скажет: бедность – это не только деньги. Бедность – это дух. Проклятие. Туман, который закрывает вам глаза на истину Божьего завета. Он убеждает вас, что вы забыты, что вы недостойны, что вы одиноки. А несчастье. Несчастье – его партнер. Внутренние муки от молитвы и отсутствия чувств. От надежды, но наблюдение за тем, как ничего не меняется. Вы когда-нибудь смотрели на свою жизнь и думали: почему мне кажется, что Бог отвечает всем, кроме меня? Вы когда-нибудь платили десятину, постились, молились, плакали и все равно чувствовали, что ваши небеса сделаны из меди и запечатаны? Это те самые скрытые испытания избранных. Не каждый проходит через это. Не каждый может пережить этот огонь. Вот почему Он нашел тебя. Потому что богодоверенный вы с тестом. Тебя не наказывали. Тебе готовый. Тебя не игнорировали. Тебе обученный слышать в тишине, верить без доказательств, нести бремя славы до ее прихода. Потому что то, что приходит в твою жизнь, слишком ценной быть спешной, слишком священной, чтобы быть брошенной в нечистые руки. Вот почему это заняло так много времени. Потому что небеса создавали способность внутри вас получить его, не разрушая себя в этом процессе. И теперь, когда пришло время, необходимо снова задать последний вопрос: будете ли вы относиться к этому слову как к священному, или пролистаете дальше, как к чему-то обыденному? Потому что если ты сейчас уйдешь, и если ты отстранишься, если ты скажешь «это не для меня» и уйдешь, ты можешь задерживать, что уже в движении, чудо готово, ангел назначен, ночка благословения готова. Но небеса ждут ваше согласие. Не твое совершенство, не твои деньги. Только одно – ваша вера. Вам не нужно знать, как это произойдет. Вам просто нужно сказать «да». Да слушанию. Да остаться. Да шепоту, который сейчас раздается в вашем трепещущем сердце. Ты чувствуешь это, не так ли?
Это странное сочетание страха и надежды. Это напряжение между «это слишком хорошо, чтобы быть правдой» и «а что, если это действительно Бог?» Этот трепет внутри тебя – не сомнение. Это признание. Это ваш душа просыпается. Это ребенок внутри вас, который все еще помнит голос Бога, даже если жизнь пыталась похоронить его. Этот трепет – не слабость. Это святая чувствительность. Бог заставил твое сердце трепетать, чтобы сказать тебе «Я говорю». «Я здесь». «Я ближе, чем ты думаешь». Видите ли, многие люди просят чудес, но не узнают дверей, когда они открываются. Они ожидают, что Бог будет кричать, но Он приходит шепотом. Они хотят молнии, но Он приходит в тишине. И они упускают Его. Они упускают все не потому, что их не выбрали, а потому, что их не выбрали пауза достаточно долго, чтобы получить. Поэтому я говорю это со всей срочностью «пауза». Оставайся. Слушай. Не уходите. Не прокручивайте. Не думайте, что это совпадение. Если это сообщение пронзило ваше сердце, то это потому, что оно было написано для ты. Не для тысяч. Не для незнакомцев. Для ты, в частности. И это сопровождается божественным предупреждением. Если вы отступите от того, что свято, вы впадете в промедление. И ты уже ждал слишком долго. Ты достаточно страдал. Ты вел слишком много молчаливых битв. Ты стоял в огне один, пока люди обвиняли тебя в слабости. Ты плакал по ночам и улыбался днем, просто чтобы выжить. Ты доказал, что твое сердце верно, даже когда оно было разбито. И Бог говорит: поскольку ты не ушел тайно, я буду чествовать тебя публично. Но первый шаг – это вера. Будете ли вы достаточно верить, чтобы оставайтесь в этом сообщении? Будете ли вы чтить Слово достаточно, чтобы дожидаться последней молитвы? Потому что в этом сообщении скрыт секрет, священный кодекс, это должно быть разблокировано послушанием. Вы не можете получить его на полпути. Вы должны выпить его до последней капли. Потому что откровение, которое придет следом, имеет силу конец цикл бедности в вашей родословной, только перерыв духовной цепи на твоей судьбе. Итак, теперь я спрашиваю вас, как знак веры, как священный договор между твоим сердцем и небесами, поставьте лайк к этому видео прямо сейчас, это не просто кнопка. Это акт духовное согласие. Это ваше «да». Ваше выравнивание. Ваше заявление о том, что вы не отступите от того, что делает Бог. Нажмите. Поставьте лайк. Тогда оставайтесь. Потому что в следующем сегменте вы услышите историю человека, похожего на вас. Тот, кто столкнулся с бурей, а затем прямиком попал в изобилие. И когда ты это услышишь, что-то внутри тебя наконец-то разорвется. И ты будешь знать: Бог не забыл меня. Этот огонь не был напрасным. Продолжайте наблюдать. Ваше чудо только начинается. Они смеялись над твоей верой. Они усомнились в твоем призвании. Они посмотрели на твои обстоятельства, на ограничения, с которыми ты сталкиваешься, и решили, что ты не можешь быть избран Богом. Некоторые даже говорили это тебе в лицо. Другие делали это молча, взглядами, с отсутствующим видом, с насмешкой, завернутой в вежливую речь. Ты чувствовал это. Ты знал, что они шепчут, даже когда никто не говорил ни слова. И все же ты продолжал верить. Ты продолжал молиться. Ты говорила: «Я в порядке», когда внутри тебя все ломалось. Ты продолжала появляться с улыбкой, когда твое сердце взывало о помощи. Ты никому не говорила,
как близко ты была к тому, чтобы сдаться. Ты не объясняла, как тяжело нести надежду без доказательств. Ты не защищала свою боль, потому что была слишком устала, чтобы говорить. Но Бог увидел. Он увидел тебя в полночь, свернувшуюся в углу кровати, умоляющую хотя бы об одном знаке того, что Он не бросил тебя. Он услышал молитвы, которые ты шепчешь сквозь стиснутые зубы. Он услышал те, которыми ты молишься вообще без слов. Стоны, слезы, затаившиеся вздохи. Это была молитва. И Он услышал каждый слог. Он молча носил твою боль. И теперь Он готов говорить. Он не просто исцелит ваше настоящее. Он доберется до боли вашего прошлого, прошлое, каждое разочарование, каждая потеря, каждое предательство, каждый момент, когда ты думал, если Бог действительно любит меня, почему это произошло? И Он собирается искупить его через 2 минуты. Не потому, что ты был идеален, а потому, что ты был верный в страдания. И есть история в Писании, которая отражает твою душу. Позвольте мне рассказать вам о ней. Ее звали Ханна. Она была женщиной скорби. Не потому, что она согрешила, а потому, что ей не хватало того, что общество считало доказательством благосклонности. У нее не было ребенка. В то время и в той культуре, где ценность женщины определялась ее способностью рожать, Ханна была бесплодна. Не только физически, но и эмоционально, социально, духовно. Каждый год она ходила в храм, молясь одной и той же молитвой «Боже, вспомни меня». И каждый год ничего не происходило. Но боль на этом не закончилась. Над ней издевались. Другая жена ее мужа высмеивала ее. С ней обращались так, будто у нее не было цели. Даже священник Эли недооценил ее, когда увидел, как она молится с дрожащими губами. Он подумал, что она пьяна. Настолько глубоко было ее горе, оно казалось оскорбительным для верующих, даже духовные лидеры не могли понять уровень ее боли. Вы когда-нибудь там были? Тебя недооценили в твоих страданиях. Вас не поняли из-за вашего отчаяния. Вы когда-нибудь оказывались в ситуации, когда вы все делали правильно, но жизнь продолжала наказывать вас, как будто вы все делали неправильно? Это история Ханны. И это тоже ваша история. Но вот поворотный момент. Однажды Ханна излила свою душу в такой грубой, отчаянной манере, что небеса больше не могли ждать. Что-то в ее молитве, не элегантной, не отрепетированной, а сломанной и настоящей, коснулся престола Божьего. И Он ответил: Бог дал ей сына, пророка, голос, который будет формировать историю нации. И когда родился ребенок, Самуил никто мог отрицать, что это было божественно. Это благословение заставило замолчать насмешников. Оно остановило смех неверующих. Потому что когда Бог движется, действительно движется, никто не может объяснить. Они могут только смотреть с благоговением. Теперь позвольте мне спросить вас о чем-то священном. И я хочу, чтобы вы ответили не устами, а сердцем. Сколько раз вы были верны молча? Сколько раз вы продолжали идти, когда чувствовали, что у вас сломаны ноги? Сколько раз вы держались за Бога, когда ваши руки были слишком слабы, чтобы вынести собственные эмоции? Сколько раз вы сказали «Аминь», даже когда вы не верили, что произойдет чудо? Вы можете этого не осознавать, но каждый из этих моментов был на счету. Тебя не игнорировали. За тобой наблюдали. Не люди. Не те, кто смеялся, а небеса. По тот, кто записывает каждую слезу,
каждую жертву, каждую молчаливую капитуляцию. На небесах есть книги, и твое имя было в главе под названием «Вера в скорби». И теперь Бог готов перевернуть страницу. Потому что, как и Анна, твой Самуил придет. Не обязательно ребенок, над доказательствовавший молитвы. Видимый знак, на котором написано «Это был Бог». Ни человек, ни деньги, ни манипуляция, только Бог мог это сделать. Но вот божественный поворот. Это следующее благословение не просто исцелит вашу текущую ситуацию. Оно вернется назад во времени и исцелит свою историю. Тот момент, когда ты потерял свое достоинство. Он его переписывает. Та травма, которую ты пытался похоронить, он искупает ее. Это предательство, о котором ты никогда не говорил, он превращает его в свидетельство. Он не просто исцеляет ваши финансы. Он исцеляет история вашей жизни. Временная шкала. Сломанные сезоны. Главы, которые слишком больно вспоминать. Он проникает в них, и в 2 минуты он начнет разворот. Но вот в чем условие. Вы должны снова поверить. Даже если это больно. Вы должны позволить трепету в вашем сердце стать вашим «да». Вы должны чтить это слово как священный не случайно. Потому что это благословение не из тех, что прячутся. Это то, что заставляет людей помнить тебя. Это тот вид, который заставляет людей шептаться. Разве это не тот, кто боролся годами? Посмотрите на них сейчас. Это тот вид изобилия, который преображает ваше имя в устах других. От насмешек до почтения. Но вы должны сказать «да». Не с гордостью, с смирением, не с логикой, с верой, не со страхом, с огонь в твоих костях, который говорит «даже сейчас я верю в Бога». Чувствуете ли вы вес этого слова? Чувствуете ли вы сейчас тяжесть в груди? Это не стресс. Это присутствие Святого Духа, входящего в комнату, где вы сидите. Тот же Дух, который парил над пустотой в бытии, теперь парит над вашей пустотой. Готов создать что-то новое. Готов призвать святительство. Готов сказать «да будет восстановление», но только если ты останешься. Только если ты будешь слушать. Только если ты получать. Пусть насмешники посмеются. Пусть скептики задают вопросы. Пусть те, кто когда-то усомнился в тебе, будут в замешательстве. Потому что то, что Бог собирается сделать в вашей жизни, заставит людей чувствовать себя неуютно. Это будет обидеть тех, кто думал, что поняли вашу историю. Это бросит вызов рассказам тех, кто думал, что вы закончили. И это шокирует даже это. Так что подготовьте свое сердце. Потому что в следующем разделе мы подробно рассмотрим, как разблокировать этот вид благосклонности. Ключ ближе, чем вы думаете. Дверью уже разблокирован. Но прежде чем войти, вы должны принять решение, будете ли вы продолжать верить. Даже если вы уже были разочарованы. Даже если снова надеяться будет больно. Потому что это следующее откровение не для гордых. Оно не для тех, кто требует доказательств. Оно для тех, кто, как Анна, готов упасть ниц перед Богом и сказать: «Даже если никто этого не видит, я все равно верю, что ты меня видел». Продолжайте смотреть. Потому что следующее слово – ваша стратегия прорыва. И когда вы его получите, благословение, которое было отложено, вернется. Ворвутся в твою жизнь, как река. Двери уже открываются. Чувствуете ли вы это? Не в ваших глазах, не в вашей логике, но глубоко внутри вашего духа,
в том священном месте, которое реагирует до того, как ваш разум успевает. Что-то шевелится. Не снаружи вас, но в пределах. Атмосфера вокруг вашей жизни меняется. Задержка, которую вы когда-то принимали как норму, нарушается. Ни шумом, ни молнией. На тишиновой тишина небеса движутся. И единственное, чего не хватает этого Шигода. Ангелы уже отправлены. Задания написаны. Путь уже расчищен. То, что вы думали, займет годы, может произойти за один момент капитуляции. Чудо не в ожидании Бога, а в ожидании Иты. Не на вашей работе, не на вашей производительности, даже не на вашей квалификации, только на вашей вера. Ваша готовность сказать «Да, Господь». Я снова выбираю верить. Но правда в том, что сказать «да» не всегда легко. Потому что, чтобы сказать «да» миру, нужно сказать «нет» хаосу. Чтобы сказать «да» переполнению, нужно сказать «нет» выживанию. Чтобы сказать «да» изобилию, нужно сказать «нет» мышлению о нехватке. Чтобы сказать «да» своему будущему, вы должны похоронить и травму вашего прошлого. Вот где происходит битва, не на небесах, а в твое сердце. Давайте углубимся. Давайте на минутку остановимся на вопросах, которые большинство людей боятся задавать. А что, если вы привыкли к боли? Что делать, если разочарование стало для вас настолько привычным, что надежда кажется угрозой, а не даром? А что, если Божье благословение стоит прямо у двери, но ваше сердце больше не знает, как ее открыть? Это не обвинение. Это сострадание. Потому что многие люди не понимают, травма не просто ранит разум, она закрывает дух. Она учит вас ожидать меньшего. Уменьшать свои молитвы. Уменьшать свою веру. Жить памятью, а не видением. И вот святое предупреждение. Вы не сможете войти в богатое будущее с установкой на выживание. Не благословение вы просите требует большего, чем желание. Это требует выравнивания. Это требует трансформации этого, как вы видите себя, как вы говорите, как вы реагируете и как вы доверяете. Чудо придет, но будете ли вы готовы нести его? Запомните это, бедность – это не просто отсутствие денег. Это дух. Ложь. Плащ, который окутывает ваш разум и шепчет: тебе никогда не будет достаточно. Ты недостоин большего. Оставайся там, где ты есть. Но изобилие, истинное наследие детей Божьих, есть менталитет прежде, чем он станет проявлением. Поэтому задайте себе вопрос: научился ли я выживать в тюрьме, которую Бог уже открыл? Стою ли я в открытом дверном проеме и все еще боюсь войти из-за того, что потерял в прошлом? Бог не ищет совершенства. Он ищет тебя. Да. Твой доверять. Это дрожащее согласие в твоем духе, которое говорит: я не знаю, как это произойдет, но я верю тебе. Слушайте голос небес, шепчущий даже сейчас: ты плакал. Ты ждал. Ты сопротивлялся. Ты оставался. И теперь ты победил. То, что было послано, чтобы уничтожить тебя, лишь очистило. Тебя. То, что должно было сломить тебя, лишь укрепило твою веру. И то, что было утаено от вас, было только сдержанной для такого времени, как это. Это переполнение. Но избыток не дается неподготовленным. Это дар, доверенный тем, кто выбирает чтить священное. Так же, как масло нельзя налить в разбитый сосуд, небеса не изольют изобилие в сердце, все еще скованное горечью, страхом или неверием.
Итак, моральная дилемма такова: будете ли вы продолжать горевать о том, что было утрачено, или вы будете стоять и принимать то, что приходит? Будете ли вы продолжать молиться с сомнением, или будете поклоняться с верой? Позволите ли вы Богу вернуть то, что было украдено, или продолжите защищать свою боль, как будто это ваша личность? Потому что твоего должно быть больше, чем эмоционально. Это должно быть завет. Легко воскликнуть «да» в данный момент, но настоящий прорыв наступает, когда ваша жизнь говорит «да». Когда ваш выбор скажет «да». Когда твои слова скажут «да». Когда твой дисциплина говорит «да». Вот прогрессия от боли к обещанию, от бесплодия к рождению, от выживания к значимости, от жертвы к судну. Но это не автоматично. Вы должны сотрудничать с чудом. Спросите себя, от чего мне нужно отказаться, чтобы жить в изобилии? Какие отношения удерживают меня во вчерашнем дне? Какие привычки привязывают меня к дефициту? Какие голоса мне нужно заглушить, чтобы снова ясно слышать Бога? Ангелы уже у ваших дверей. Они ждут, когда ваш дух выровняется. Потому что небеса не реагируют на эмоции, они реагируют на веру. А вера, дорогой, это больше, чем убеждение. Это действие, основанное на доверии. Это послушание, даже если у вас нет всех ответов. Помните, когда израильтянам было приказано ходить вокруг Иерихона 7 дней, не говоря ни слова? В этом не было никакой логической стратегии. Не было никакого разумного объяснения. Но Бог учил их, послушание освобождает невозможное. И на 7-й день всего лишь скричать стены рухнули. Вы на 7-м круге. Последний раунд. Финальный тест. Именно здесь многие люди сдаются, потому что тишина небес кажется невыносимой. Но это не тишина. Это настраивать. Бог готовит вас к прорыву, который невозможно отрицать, стереть насмешки и заставить скептиков замолчать. И когда это произойдет, когда тишина до вашего сердца активизирует небеса, вы оглянетесь вокруг и удивитесь, как разорвались цепи, как открылись двери, как упала тяжесть. Это произойдет внезапно, но не без процесса. Это ваш процесс. Прямо здесь. Прямо сейчас. Вы смотрите это не случайно. Вы слышите это не случайно. Небеса возвещают о тебе. Это происходит. Даже если в природе ничего не выглядит иначе, верьте. Потому что в духе все меняется. Страницы переворачиваются. Двери распахиваются. Благословение движется. Но Бог спрашивает, могу ли я вам это доверить? Если Он даст вам богатство, будете ли вы использовать его для благословения других? Если Он восстановит ваш мир, будете ли вы им управлять или вернетесь к хаосу? Если Он исцелит ваше сердце, позволите ли вы радости течь или будете цепляться за старую скорбь из-за привычности? Настало время выбора. Ты достаточно наплакалась. Вы достаточно ждали. Вы сопротивлялись достаточно долго. Теперь ты должен получить. Получить наследство. Примите смену. Получите подтверждение того, что ты больше не тот, кем был. Потому что, когда Бог восстанавливает, Он не возвращает вас к тому, кем вы были. Он возвращает тебя к тому, кем ты был. Всегда должно было стать. Контраст очевиден. Выживание против переполнения. Бедность против обещаний. Страх против веры. Застряло или отправлено. Сломанный против благословенного. Какой из них выберете вы? В следующем разделе мы произнесем обещание над вами.
Мы отопрем наследие с помощью авторитета слова. Но это сработает только если ваш дух открыт. Если ваше «да» реально. Если ваше сердце готово. Потому что это не просто сообщение. Это посещение. И чудо уже происходит. Скажи «да». И смотри, все начинают меняться. Вы спросили: «Боже, неужели наконец-то моя очередь?» Ты прошептал это не всегда словами, а болью своей души. Вы оглядывались вокруг и видели, как другие двигались вперед, получали благословение, их чествовали, и тихо, почти виновато, вы задавались вопросом: «Неужели ты забыл меня, Господи?» Но сегодня небеса отвечают тебе. С силой, с нежностью, с окончательностью. Да, теперь твоя очередь. И так было всегда. Ты боролся достаточно долго. Ты был силен, когда никто не видел молчаливых битв, бессонных ночей, моментов, когда ты тонул в вопросах без видимых ответов. Ты нес бремя, которое даже не было твоим. Ты молился, дрожа, ты давал, когда тебе не хватало, ты улыбался, когда ломался изнутри. Но теперь, говорит Бог, довольно. Отдохни, дитя мое. Ибо эта битва не твоя. Она принадлежит мне. Да, ты был стойким, но не забытым. Тебя избивали, но не бросали. Ты прошел сквозь огонь, но пламя не поглотило тебя. Ты прошел сквозь воды, но не утонул. И теперь голос Господа гремит над твоей жизнью. Это твой час божественного поворота. Это твой сезон сбора урожая. Теперь я буду сражаться за тебя. К вам больше не нужно будет объяснять, почему все так затянулось. Вам больше не нужно будет оправдывать ожидания. Чудо, которое грядет, говорят сами за себя. Бог не просит тебя продолжать бороться своими силами. Он призывает тебя доверять, выпускать, чтобы откинуться в Его вечные объятия. Потому что обещание никогда не было основано на твоей силе, но на Его завете. И этот завет нерушимый. Ты не забыт. Ты избран. Тебя не игнорируют. Тебя возвышают. Ветры теперь меняются в твою пользу, и небеса объявляют твое имя в местах, куда ты еще даже не ступал. Позвольте мне сказать это ясно, и пусть ваш дух впитает это, как свежий дождь на сухой земле. Вы собираетесь пережить тот момент, о котором когда-то молили в молитве, боль, которую вы вынесли в тишине, станет свидетельством, которое вы будете кричать в хвалу. И когда люди спросят, как произошло это преобразование, вы оглянетесь назад со слезами на глазах, миром в сердце и радостью в душе и просто скажете: «Это был Бог». Так было всегда. Божественное благословение, которое сейчас снисходит на вас, не маленький, это не среднее. Это необычное. Это сверхъестественное. Это личный. Это святой, тот же Бог, который открыл море для Моисея, накормил Илию воронами, закрыл уста львов для Даниила. Тот же Бог движется для не завтра. Не в следующем году. Но сейчас. Вам не нужно будет никого убеждать, что ваша жизнь изменилась. Доказательства будут неоспоримы. Свет в ваших глазах, мир в ваших шагах, спокойствие в вашем сердце – это будут признаки трансформации. Это не тот тип чуда, о котором нужно писать. Оно будет видно на тебе. Оно будет лежать на тебе, как масло с небес. Твой голос будет нести звук того, кого поцеловало дыхание Бога. Ваш дух будет источать аромат того, кто прошел через огонь и вышел помазан. Вы плакали достаточно долго. Вы задавали вопросы достаточно долго. Вы преданно ждали. Теперь начинается исполнение. Двери,
которые были закрыты годами, широко распахнутся без необходимости стучать снова. Ключ всегда был твоим, вера, и теперь вера открыла то, что страх пытался задержать. Больше нет задержки. Вы находитесь в моменте божественного ускорения. Это твое назначенное время. Это твое божественное освобождение. Это твоя коронация. Вы не просто получаете деньги. Вы не просто получаете новую работу или исцеленное тело, или восстановленные отношения. Вы преобразился, вы вступаете в новую личность, вы вступаете в свое наследование, вы переходите на уровень благословения, где ничто не останется прежним. Атмосфера меняется. Земля отвечает. Даже вашим врагам придется признать: Господь сделал это. И да, они спросят. Они спросят, как ты вышел из этой депрессии? Как ты выплатил этот долг? Как ты прошел путь от отверженного до прославленного, от забытого до переполненного? И все, что ты скажешь, это «Бог сделал это», потому что это следующее чудо не должно иметь смысла. Оно должно, прославляя единого, кто сохранил тебя, когда все рушилось. Вы будете нить идите в это благословение со страхом. Вы будете нить войдя в эту жатву со стыдом. Ты будешь входить в дерзновение, облеченный в милость, орошаемый елеем, покрытый благодатью. Это не награда за твое совершенство. Это результат Его обещать. Завет, в котором вы жили, через ваше послушание, ваши молитвы, вашу хвалу, скоро рухнет, приносит плоды, и сладкий, священный, сверхъестественный плод так и будет. Бог говорит: тебя не упустили из виду в тишине. Я увидел тебя. Я отметил тебя. И я подготовил этот самый момент, чтобы короновать тебя в присутствии тех, кто думал, что для тебя все кончено. Тебя сейчас венчают не золотом, не драгоценностями, но чем-то гораздо большим. Небесная честь, вы вступаете в свою роль как сосуд славы, вы становите живое доказательство Божьей силы. Так что дыши. Вдыхай этот священный сдвиг. Отдыхай, дитя мое. Тебе больше не нужно заставлять это происходить. Тебе не нужно это контролировать. Тебе просто нужно получить. Откройте свое сердце, разожмите руки и позвольте благословению прийти, как могучая волна. У этого чуда есть голос, и он будет говорить громче, чем ваша боль когда-либо могла бы. Он будет говорить громче, чем ваши критики, громче, чем ваши сомнения, громче, чем дьявол, который пытался убедить вас, что Бог забыл о вас. Ты не невидимка. Ты не потеряна. Ты не опоздала. Ты есть вовремя для вашего божественное назначение. Небеса ждали этого момента. Ангелы наблюдали, как ты терпишь с верой. И теперь король говорит: свершилось. Корона твоя. Наследство твое. Урожай уже здесь. Страх, который пытался сломать тебя, больше никогда тебя не коснется. Бедность, которая следовала за твоей родословной, заканчивается. Ты, духовная сухость, промедление, стыд – это ломает сейчис, потому что помазание фрибола. И это помазание несет масса, он несет власть, он несет результаты. С этого дня пусть ваш шаги быть упорядоченным, ваш дух будь светом, твой разум будьте в мире. Ибо Господь есть ты. Битва больше не твоя, победа уже выиграна. И чудо, то, что вы считали слишком запоздалым, слишком невозможным, слишком большим, уже вдыхает жизнь в ваш дом, ваши финансы, ваше тело, ваши отношения. Теперь слушайте внимательно. Это не случайно. Вы не нашли это сообщение случайно. Бог привел вас сюда. Это подтверждение вы просили. Это отвечать окутанный славой. Это момент, который открывает всю твою оставшуюся жизнь. Верь в это. Прими это. Иди в этом.
И когда вы начнете видеть очевидные доказательства, я хочу, чтобы вы заявили об этом открыто и смело. Это был Бог. Так было всегда. Если это слово тронуло ваше сердце, если вы почувствовали, что небеса говорят непосредственно с вами, комментарий ниже, я получаю это благословение. Я уповаю на Божьи обещания. Я доверяю Его выбору времени. Это был Бог. Так было всегда. Пусть мир узнает о вашей вере. Пусть ваше заявление станет вашим пророчеством. Это не просто слово надежды. Это декларация реальности. Вы больше не ждете, когда откроется дверь, она уже открыта. Вы больше не молите о чуде, оно уже совершается. Вы больше не молитесь, чтобы вас увидели, Бог есть, раскрывая тебя в Его совершенное время. Да, благодеяние, которое приходит, является личным. Оно носит ваше имя, вашу историю, ваши слезы. Оно имеет ваш запах, вашу боль, ваш процесс, вплетенный в его основу. Вот почему никто другой не может претендовать на него. Вот почему никто другой не может его украсть. Это благословение не заимствовано, оно твой. От сотворения мира он был сохранен. И ныне он находится в выпущенной. Но вслушайтесь в это глубоко, благословение также деликатный. Не потому, что он хрупкий, а потому, что он святой. Вы не должны выставлять его на показ преждевременно. Вы должны защищать его, охранять его, лелеять его в тишине. Преобразование, которое приходит в вашу жизнь, не громкое, но оно постоянное. Он не будет кричать, но он сотрясет воздух вокруг вас. Он не будет умолять о внимании, но он привлечет внимание всех, кто когда-то думал, что вы закончили. Они спросят, как это произошло? И ты улыбнешься и скажешь без гордости, без страха, без колебаний: это был Бог. Да, это Бог сохранил тебя, когда ты должен был рухнуть. Это Бог спрятал тебя, когда разоблачение могло бы тебя убить. Это Бог прошептал «Еще нет», когда вы молили о «сейчас». Это Бог позволил буре пройти над тобой, но не через ты. А теперь, сейчас, Он льет масло тебе на голову. Это благословение не просто коснется вашего кошелька. Оно коснется вашего спать. Твой отдых. Твой разговоры. Твой выборы. Ты проснешься легче. Ты будешь двигаться свободнее. Боль, которая цеплялась за тебя годами, потеряет свою хватку. Ты вспомнишь печаль, но она больше не будет владеть тобой. Ты увидишь шрамы, но они больше не будут кровоточить. Страх уходит. Тревога уходит. Тиски нищеты ослабевают. И мир, настоящий, священный мир переезжает. Потому что когда Бог говорит «сейчас», ничто не может остановить то, что грядет. Никаких задержек. Никаких дьяволов. Никаких проклятий. Никаких травм. И Бог говорит «сейчас». Это не просто небольшое обновление. Это не подкраска или настройка. Это божественное изменение. Полная, радикальная, неоспоримая трансформация. Вы посмотрите на свою жизнь через 6 месяцев и плакать от благодарности. Не потому, что все идеально, а потому, что все наконец пришло в движение. Тишина закончилась. Засуха закончилась. Странствия закончились. Бог закрепил вас, и теперь Он есть возвышая вас. Но послушайте, трансформация не всегда будет ощущаться драматичной. Он не всегда будет громким. Это могут быть приятные моменты, тихие подтверждения,
мягкие изменения в вашем разуме и сердце. Но это будет глубокий. Это будет неоспоримый. Это будет вечный. Вы начнете говорить по-другому. Вы начнете давать без страха. Вы снова начнете мечтать, не пустые человеческие мечты, а мечты размером с богонаполненной целью, огнем и воздействием. А другие не поймут. Они будут удивляться, почему ваш покой непоколебим. Они будут задаваться вопросом, как ваша улыбка стала сильнее, даже если ваша ситуация не имела для них смысла. Они увидят руку Божью в вашей жизни и замолчат от удивления. Потому что Бог не просто благословляет вас. Он благословляет тебя как знак, как сосуд, в качестве доказательства. Ваша жизнь станет живым свидетельством того, что Бог, видящий тайное, воздает явно, что Бог, который медлит, никогда не отказывает, только что Бог, который обещает, никогда не забывает. Вы не забыты. Вы не невидимы. Вы не останетесь позади. Ты называется. Ты выбранный. Ты покрытый. Ангелы больше не ждут, они движутся. Двери больше не заперты, они открываются. И единственное, что вам нужно сделать сейчас, это получать. Избавьтесь от чувства вины. Отпустите вопросы. Избавьтесь от страха снова разочароваться. Вы достаточно настрадались. Вы терпели достаточно долго. Теперь дайте маслу стечь. Пусть радость возрастет. Пусть произойдет чудо. Потому что это уже здесь. Возможно, вы пока не видите его полностью, но он уже у вас дома. Вы можете не чувствовать это каждую минуту, но это в вашем духе. Возможно, у вас нет полной картины, но пазл складывается. Бог за кулисами управляет событиями такими способами, которые вы не смогли бы организовать, даже если бы попытались. Ваше послушание не осталось незамеченным. Ваше «да» в страданиях не осталось без награды. Твои слезы не упали в землю, они были посеяны в урожай, который сейчас поспевает. Это не просто услуга. Это выполнение. Это не просто визит. Это ожилие. Бог не просто приходит в вашу жизнь. Он есть жилище в вашей истории. Он есть переписывание вашей репутации. Он есть искупление ваше имя. Вы уже благословлены. Не завтра. Сейчас. Так что поднимите глаза. Поднимите голову. Возвысьте свое сердце. Получите это. Пройдитесь по нему. Уважайте это. Пусть это обещание прочно укоренится в ваших костях. Время чуда настало. Не миф. Не метафора. Реальное, ощутимое, святое посещение, которое касается вашего тела, ваших финансов, ваших отношений, вашего разума, вашего будущего. И все началось с «да». Теперь я хочу, чтобы вы сделали что-то смелое. Я хочу, чтобы ты комментарий ниже и сказать «это происходит». Эти 3 слова не просто декларация. Они подтверждение. Они ваша тюлень. Ваш завет с тем, что небо изрекло о вас сегодня. Не медлите. Не ждите. Скажи это. Напиши это. Заяви об этом. Пусть каждый демон узнает. Пусть каждая задержка сломается. Пусть каждый голос сомнения замолчит. Это происходит. Скажите это с верой. Скажите это с огнем. Произнесите это как первое предложение вашей новой главы. Потому что это, в этот момент все меняется.
Отец Небесный, всемогущий и верный Боже, тот, кто никогда не забывает, никогда не покидает, никогда не спит. Мы приходим к Тебе сейчас не в страхе, а в благоговении, с широко открытыми сердцами и духами, трепещущими под тяжестью этого святого момента. Мы приносим каждую задержку, каждую слезу, каждую скрытую рану, и мы кладем их к Твоим ногам, полностью веря в то, что Ты уже провозгласил: мы не остались позади, мы были сохранены. Господи, то, что ощущалось как задержка, то, что выглядело как отвержение, никогда не было наказанием. Это была подготовка. Ты формировал силу в тишине. Ты укреплял веру через сопротивление. Ты скрывал нас от врага, строя нас в тени. И теперь Ты открываешь то, что всегда было Твоим, чтобы давать благословение, которое нельзя отрицать, чудо, которое нельзя украсть, наследие которое было написано для нас еще до начала времен. Как и Ханна, мы были осмеяны. Нас не понимали. Нас неправильно понимали люди и неправильно судили наши обстоятельства. Но Ты, о Боже, видел все это. И так же, как Ты вспомнил Ханну и дал ей ребенка, который изменил историю, Ты помнишь о нас сейчас. Не потому, что мы заслужили это, а потому, что мы остался. Потому что мы не отпустили Твою одежду, даже когда наши руки дрожали. Вы сказали в Исайя 60:22, когда придет время, я, Господь, сделаю так, чтобы это произошло. И теперь мы стоим на этом слове. Время пришло. Не наше время, ваш. Это не наша идея, ваш дизайн. Ты выпрямил кривые места. Ты разорвал завесу промедления. И теперь наградачта было обещано через подготовку вливается в нашу жизнь, как река, которую невозможно остановить. Вы сказали в Второзаконии 28:12: «Откроет Господь небеса, сокровищницу щедрот своих, чтобы благословить все дела рук Твоих», и мы получаем это сейчас. Не крошки со стола, а реки благосклонности. Не временное решение, а постоянное возвышение. Не выживание, а повышение. Не просто исцеление, но и целостность. Не просто облегчение, но восстановление. Вид благословения, который строит наследие поколений. Ты так долго нес бремя. Ты шел по темным долинам с дрожащими руками и тихими ночами, спрашивая себя, когда же, Боже, когда наступит прорыв. Ты пережил бури, которых никто не видел, битвы, которые никто не восхвалял, и слезы, которые записали только небеса. Но теперь, слушай, сейчас самое время для божественного обмена. Это не просто очередной сезон. Это момент твоей коронации. Битва была жестокой, да, но корона славная. Ожидание было долгим, но награда вечна. Когда мир увидит твою трансформацию, тебе не нужно будет ничего объяснять. Мир в твоих шагах и ясность в твоем голосе, богатство в твоем доме, сияние на твоем лице, они будут проповедовать проповедь. Чудо скажет само за себя. Оно заставит замолчать сомнения, посрамит критиков и прославит мое имя. И когда они спросят «как?», «когда?», «кто?», вы улыбнетесь со святой уверенностью и скажете «это был Бог». Так было всегда, тебя не бросили. Тебя подготовили. Тебя не забыли. Тебе выбранный. Пришло время войти в божественный покой вашего наследия. Этот покой не слабость. Это выигранная война. Это не капитуляция перед неудачей. Эта капитуляция перед победой уже написана. Благословение, которое грядет, не потребует суеты. Оно не потребует объяснений. Оно не потребует вашей защиты, чудо будет своим собственным адвокатом. Свет в твоих глазах докажет это. Радость в твоем сердце подтвердит это.
Плоды в твоих руках будут свидетельствовать. Вы стоите у двери божественное назначение. Все выстроилось для этого. Боль имела цель. Задержка была планом. Тишина была подстроена. И теперь вы вступаете в священное исполнение завета, заключенного прежде времени. Это обещание. Это урожай. Это момент, назначенный небесами. Не сомневайтесь в том, что разворачивается. Не отступайте в страхе. Это не сон, это судьба. Так что же вам теперь делать? Будьте спокойны. Будьте смелыми. Будьте доступными. Скажите «да» Божьему времени. Скажите «да» чуду. Скажите «да» всему остальному. Вам больше не нужно бороться, чтобы доказать себя. Вы уже одобрены тем, кто имеет значение. Позвольте Господу сражаться за вас. Стойте спокойно и наблюдайте за спасением вашего Бога. Прежде чем мы закончим этот священный момент вместе, я хочу, чтобы вы что-то провозгласили с верой. Напишите это в комментариях, чтобы небеса и земля могли это увидеть. Это был Бог. Так было всегда. И теперь, чудо мое, не просто смотрите это сообщение, взаимодействуйте с ним. Пусть ваше заявление станет частью сверхъестественного контракта между вами и вашим прорывом. Пусть оно отзовется эхом в духовной сфере, как печать вашего соглашения. Если вы почувствовали, что в вашем духе что-то изменилось во время этого видео, если слезы наполнили ваши глаза, если надежда вернулась в вашу грудь, значит, это было не просто содержание. Это была пророческая встреча. Не позволяйте этому закончиться здесь. Подпишитесь сейчас и оставайтесь на связи с тем, что открывает Бог. Этот канал не просто платформа, это портал пророчества. Каждое слово – это ключ. Каждое сообщение – дверь. Каждый эпизод – семя. В следующий раз мы поговорим о том, как поддержите чудо, как защитить то, что Бог изливает, и как умножить урожай, который вы собираетесь получить. Но сейчас просто отдохните. Просто дышите. Просто доверяйте. Потому что небеса уже проговорили над вашей жизнью. Сделано. Благословено. Ваше. Итак, идите теперь не в тревоге, но с властью. Не в страхе, но с верой. Обещание живо, и урожай уже близко. Ты не пуст, ты беременна изобилием. Тебя не упускают из виду, ты избранный. Ты не потерян, ты в выравнивании. И ты не одинок, Бог с тобой. Это было ваше божественное назначение. Комментарий. Подписаться. Поделитесь этим сообщением с кем-то еще, чье чудо уже в пути. И до следующего раза оставайтесь в тайном месте. Оставайтесь в слове. Оставайтесь в ожидании. Потому что то, что началось со слез, закончится славой.